блядь. Вот ты, сука. Я аж терпение хлебну. Звони 911. Твою мать! Новости на Дорожном радио. Спонсор программы ПАО «Банк Югра». Начинайте свое утро с хороших новостей вместе с Банком Югра. Куда ты, ебаный ты квас, блядь, а? Колесо под нас полетело. Ребенок приехал раньше, а коллег. Да неужели там колеи еще подождетесь? Они говорят, нет, ну нормально, нет уже. О, размотался, придурок, блин. Ой. Так торопился. Ой, бля, ёбаный ворот! Ёбаный ворот! Встреча аварийстве сообщили с местного управления СКР Свердловской области. Ранее сообщилось, что женщина якобы, чтобы избавить ребенка от недуга, давала ему госпитализировать сына. Да хрен его... Твою мать!